ты показалась. Поймать их невозможно. Нельзя напасть на след. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Будильник. Опять не прозвонил. Нолик, идем чинить будильник. Симка, буди Дим Димыча. Дим Димыч, вставай! Дим Димыч! Ну ты же в школу опоздаешь! Дим Димыч, ну вставай же! Вот это вещь! А где здесь батарейка? Это старинный механический будильник. Он работает не на батарейке, а на пружине. Как это? Люди эту пружину закручивают, а потом она медленно раскручивается и вращает шестеренки и стрелки. Что? Будильник сломался! Бежим умываться! Дим Димыч, ты что, только встал? Пап, у меня будильник сломался. Все ясно. Перо в шестеренки попало. Нолик, помогай. Папу, что это? Похоже на землетрясение. И правда сломался. Давно пора это старье выбросить. Дим Димыч, я ушел. Не опоздай в школу. Хорошо. Где это мы? В мусорном ведре. И что с нами будет? Видишь ли, Нолик? Люди безжалостно выбрасывают неисправные вещи. Даже те приборы, которые еще можно починить, часто попадают в мусор. А мусор отвозят в жуткое, гиблое место — на свалку. Если в выброшенном приборе случайно окажется фиксик, ему грозит большая опасность. Моего дядю однажды выбросили на свалку вместе со старым телевизором. Он едва успел выскочить из-под гусениц бульдозера и чудом не попал на мусоросжигательный завод. Он потом несколько месяцев бродил по огромной свалке, пытался что-то чинить. Эх, совсем одичал. Хорошо еще, что его нашли фиксики-спасатели и вернули домой. Не хочу тебя пугать, но мы рискуем попасть на свалку. Папа, я боюсь. Ой, а куда будильник делся? Может, его мой папа забрал в ремонт отнести? Ну там же Нолик и Папус. Сейчас еще чуть-чуть. Не хочу на свалку. Не хнычь, выход только один. Нужно починить будильник. А как? В будильнике, кроме главной пружины, есть еще одна. Эта вторая пружина стоит на тормозе и ждет. Когда маленькая стрелка доходит до часа, на который установлен будильник, пружина соскакивает с тормоза и начинает крутить шестеренки, а те приводят в действие молоточек, который часто-часто бьет по чашке звонка. Вот откуда берется звон. Значит, это перо мешает шестеренкам крутиться и не дает молоточку звонить. Точно. Я буду раскачивать колесо, а ты тащи. И раз, и два, и три. Тыдыщ! Симка, кажется, звонит мой будильник. Беги на звук, скорее! Ага, кто-то выключил звонок. Ой, землетрясение опять началось! Нолик! Ноличек! Я здесь! Нолик, мы часы починили!
А что с ними было? Перо в шестеренках застряло. И откуда оно там взялось? Ой, это, наверное, из-за того, что я будильник под подушку сую, чтоб спать не мешал. Так, значит, из-за того, что кое-кто не любит вставать по утрам, мы чуть на свалку не попали. Кстати, если этот кое-кто не поторопится, он в школу опоздает. Ой,